не знаю, как будем. Но я надеюсь, благополучно переживем. Все годы прожили нормально, а вот этот год очень сложно. Очень. У нас два котла под, газ и под твердое топливо. Так что мы никаких проблем. Только будет субсидия, обещанная, я не проживу. Я просто их не оплачу. Я сейчас еле плачу это, конечно, хорошо придумали, но это смотря у кого есть своя квартира. А если человек снимает квартиру, как он может себя э, позволить? Единственный один выход – просто не платит. А никак. Ну, платим. Как платили, так и будем платить. А деваться некуда. Я же горловки. Там субсидии не платят. Я пенсию путинскую не получаю. Я приехал сюда переоформить, надо вот опять, опять зарежут, И снова не знаю, что делать. Еще не знаю, посмотрим, будет тяжело или нет. Получится, будем оформлять субсидию. Вы еще не пробовали? Еще не пробовал. Как оцениваете тарифы? Тяжеловато будет, если так? Конечно, большей... в прошлом году было уже тяжело, а в этом будет еще тяжелее. Я без субсидий и давит вот так, только выплатила за тот год. Так что не знаю. У нас субсидия, поэтому будем платить. У меня пока печка еще есть, так что поэтому обогреватель или печка, так что пока дрова есть. Взагалі я противник субсидій. Я за те, щоб кожна людина, та що робить щось корисне для країни, мала таку гідну оплату, щоб могла заплатити за елементарні речі. Ми ж не живемо в хоромах, розумієте? Ми живемо там в Хрущовках, і якщо людина, громадянин, який працює або працював там 30 років стажа, має не може заплатити за елементарні речі за воду, за тепло, за електрику, то це вже просто абсурд. Не знаю, я переселенка. Поэтому мне еще вдвойне веселее. Как-то будем зимовать, что-то будем придумывать. Мне бы под Донецком пережить, а там уж перезимуем мы как-нибудь.